Здравствуйте, мои котики, вы на канале Настярик Сухарик. Сейчас я покажу, как вывести робоксы с сайта Roblox Yorch на телефоне. И да, вы не ошиблись, у меня другой скин, а именно меня взломали. Мой основной аккаунт Кошка Дарт. В нем поменяли пароль, и теперь я, скорее всего, буду снимать видео с этого аккаунта. И я решила то, что аккаунт без робоксов будет скучный, и решила заработать их сама. А мы погнали! Я уже зашла на этот сайт, но чтобы вывести наши робоксы, нам нужно нажать на Cash Out. Средняя кнопочка наверху. Дальше вводим сумму, которую вы хотите вывести. Тут написано, что вывести можно от 7 робоксов до 350. Сейчас у меня на аккаунте 42 робокса. Копейки вот эти вот нельзя вывести. Еще одно но. Вы сможете вывести робокс только если вы заполнили хотя бы одно предложение. А именно устанавливали приложение или выполняли опросы. Но опросы там с 18+, конечно, можно и обмануть, но, думаю, не стоит. Нажимаем на зеленую кнопку Cash Out. Дальше нам вылезает вот такая вот инструкция. Нам нужно запомнить вот это вот число. Так, у меня это 60, которое выделено. У вас другое должно быть. Наши робоксы придут в течение 5 дней. Дальше нажимаем на I am ready to cash out. Все. Выходим с этого сайта. И дальше нам нужно зайти в Roblox Creator. На компьютере это очень легко, надо зайти просто в Roblox Creator, а тут, к сожалению, не так все просто. И нам надо вбить в поисковой строке Roblox Creator. Вот, я уже вбила. Заходим на первый попавшийся сайт. Дальше нажимаем на логин в правом углу. Заходим на свой аккаунт, именно на тот, на котором вы зарабатывали робокс. Я уже зашла на свой аккаунт, вы, конечно, должны были зайти на свой. Дальше надо зайти на вот это, ваша карта, ваш VIP. Нажимаем на него. Нас перекидывает на вот такую страничку. Нажимаем на 3 точки в левом углу, 3 полосочки. Дальше нажимаем на Access. Вот сюда. И листаем вниз. Так, вот сюда. Галочка должна вот тут стоять. И вот тут. Если она у вас не стоит, то вам нужно обязательно его поставить. Дальше заходим вот сюда, Roblox Price. И вводим то число, которое было написано у вас в начале, где я говорила, запомнить надо, которое было выделено. И нет, это не количество робоксов. О, кстати, у меня написал 60, да, у меня придет ровно 42 робокса, потому что у меня оно было. Так, вот тут галочки должны стоять. Все. И вот тут, да, вроде. Все. Дальше нажимаем на Save Changes. Ну, я не мастер по английскому. Нажимаем. Не знаю, как это читается. Все, мы все сохранили. Дальше выходим и заходим на Roblox Yorch. Как вы видите, наши робоксы еще не списались. Еще раз нажимаем на Cash Out. Пишем эту же сумму. Нам вылазит инструкция. Окей. И так, желательно еще раз. Все, вот. 42 робокса мы вывели. Окей. Не переживайте, даже если вы сделали все правильно и там, допустим, забыли что-то вот тут сделать, забыли еще раз написать,
Надеюсь, конечно, у вас все будет, но чтобы вы не расстраивались, что у вас не пришли ваши робоксы или что я вас обманула, то эта табличка, сама говорю, честно, может не вылезти. Да, я первый раз выводила робоксы еще на том аккаунте, который меня взломали. Мне не вылезла эта табличка, но робоксы чуть-чуть задержались. Но они, самое главное, пришли. Надеюсь, я вам помогла. А всем пока-пока.